Как поменять маслосъемные колпачки, не снимая головку блока цилиндров? Поднимаем поршень в верхнюю мертвую точку, рассухариваем, снимаем маслосъемные колпачки, устанавливаем новые. После установки вот таким вот приспособлением она под болты форсунки вкручивается. Опускаем поршень чуть вниз, обстукиваем клапана, чтобы сухари проверить, чтобы не выскочили потом. Только так поршень опускаем, чтобы когда обстукивали, чтобы клапан не доставал поршня.